Доброго времени суток! В этом видео ознакомим вас с самодельным стендом для переборки двигателей внутреннего сгорания. Также можно перебирать на нем головки блоков цилиндров. Я думаю, что и сделать приспособку можно и мотоциклетные двигатели закреплять. Только не полная переборочка, а если чтобы закрепить сцепление, все прочее. Но это так, Далее, что можно рассказать? Изначально у нас находится внизу поддончик. Когда разбираем двигателя, капает маслица и все прочее, или смывающее, или еще что-то, стружка какая-то капает. Значит, это не под ноги нам попадает, а на поддончике. Можно ветоши накидать, чтобы было почище. Одно из удобств. Другое удобство, у нас свет есть дополнительный. Вроде бы как не мешает, и удобно смотреть, все делать. Так, поворотные части. У нас используются трещотки от автомобилей, от КАМАЗа. Это тормозные трещотки. От МАЗов, от КАМАЗов. Вот так вот. Передаточное число, по-моему, если 1 к 27 или что-то такое. В общем, довольно-таки без усилия и спокойно. И даже двигатель спокойно в подвешенном состоянии вращается. Ширину можно выбрать любую. Здесь меняется, можно выбрать любую ширину. Для подвешивания двигателя дополнительные упорные стоечки, чтобы нагрузочку распределить. Это будет удобнее. Двигатель закрепляется, коленвал поперек получается, что по бокам двигателя крепления можно собирать и сцепления и все прочее. Подъемный у нас еще есть механизм, тоже используется такая же трещоточка. Подцепляем двигатель на полу. Правда, подкладываем пару досточек. И также с вращением поднимается легко. Все даже можно делать одному человеку. Без проблем. Немножко только надо становиться в противовес. Здесь надо становиться в противовес, чтобы не было наклонений. И все получается нормально. Далее, что у нас здесь есть плюсики? Плюсики есть закреплены вот такие пластины. На них подвешиваются различные короба. Это удобно. Гайки, болты, ключи. И можно всяких разных вариантов. Можно маленькие вот под гаечки, под все прочее. И вот можно такие короба. Здесь вот коробушечка внизу. Все вроде бы. Он еще передвигается легко. Что можно и развернуть. Двигателя там есть фоточки, будут фоточки, как делали двигатель, баки перебирали, подвешенный, все без проблем, выдерживает, без всяких поломок. И удобно, удобно что-то делать. Не прижимаешь коленкой ни на ящике, ни на каком. Просто было забавно его сделать. Сделали, так помогает в работе иногда. Вроде все объяснили об агрегате. Спасибо за внимание. Ставьте лайки, подписывайтесь. Будем делать еще какие-нибудь обзоры.